Всем доброго времени суток. Столкнулся с такой проблемой, что начала скрипеть педаль сцепления. Автомобиль Audi A6 C6. Слышно, что скрипит где-то со стороны салона. Сейчас сниму обшивку и найду это место. Как снять вот эту нижнюю крышку? Сначала нужно снять крышку блока предохранителей отсюда. Затем вот здесь болтик один держит нижнюю крышку. И снизу еще два болтика. С левой стороны и с правой там примерно. А также вот здесь белая такая направляющая. На нее одевается конец крышки этой нижней. Вот. Вот так она одевается. Вот такие болтики. Вот это не. Вот это пришлось снять, потом боковая. Кстати говоря, здесь у нас блок предохранителей. И вот этот болтик. Опа. Опа. Вот этот легко вытянулся. Вот. Два усика нажал. Все, вышел. А здесь вот эти усики, нужно наоборот их развести в стороны. Все, пока крышку убираем. Как устранил скрип педали. Вот у нас педаль сцепления. Залазим под низ сюда. Так. Вот у нас главный цилиндр сцепления идет. Скрипело. Конкретно у меня вот шток идет к педали. И в месте, где соединяется шток с педалью, там скрип был. Просто промазал, скрип ушел. Конечно, могу скрипеть в любом месте. В моем случае скрипело именно в соединении штока с педалью. Вот эта крышка. Еще боковой нужно было снять.